Приветствую, Rocket Remote на связи. Сегодня у нас вот такой вот замечательный беспроводной Борг вентилятор дорогущий. И у него проблема в том, что когда голова поворачивается, он хрустит. И когда человек его купил, а купил он буквально пару недель назад, он отнес его в гарантию Борг, там посмотрели и сказали, что никаких проблем у него нету. Хотя ты включаешь его, голова крутится, и она просто хрустит. Как-то не очень похоже на премиальный вентилятор за 25 тысяч рублей. Сейчас будем это все дело разбирать, смотреть и исправлять косяки Борг. Погнали!